С вами Дрогвин, и по ходу дела меня убили. Я не знаю, сейчас найдем и посмотрим. Если меня убили, это, мягко говоря, отлично все. В общем, в прошлом видео, как помните, я зарабатывал на топоре. Сейчас же я апнул себе до 9 уровня. Мать его, 9 уровня. Как он называется-то? Дереворубка, в общем, так его и называть теперь. ХПшку апнул до 12. В общем, все круто. Получили спички, теперь полю дрова. Даже пивком обзавелся. И буду прокачивать разжигание дров, потому что, как видите, разжигаю я их, ну, очень быстро. Ну, очень быстро. О, лишатый. Кстати, я вот нашел такой свиток, меня зовут Трампу или Грампу ворот. Пойдемте потом сходим в этот ворот как-нибудь, когда миска раздобудут, да, и, ну, буду посильнее, в принципе, шмотка будет какая-никакая. Вот понятно, думаю, ну, в этот ворот или нет. Бесплатно на следующее видео. Я хочу видеть шляпу повара, который я когда-то бежал на прошлом аккаунте, но потом меня убили, и я с этой шляпой. Я просто хочу эту шляпу. Так, извините. Со своим компьютером. А вот же даст пару слитков. Да, там, кстати, есть мужичок. Реально к нему сбегаем.
Все, ребята, в следующем видео с вами будем, короче говоря, делать мне шлем, да? Все, в следующем видео делаем мне шлем, да? Вот, да? Все, ребята! Все круто! Огромное спасибо.